Давайте отбросим фантазии. Измена не падает с неба, как молния. Она подкрадывается, как дым через щель в окне. Медленно, тихо, но смертельно. Когда ты, наконец, замечаешь ее, она уже в твоих легких. Никто не говорит об этом вслух. Но правда вот в чем. Женщина, которая изменяет, никогда не делает это чисто. Она оставляет отпечатки пальцев на твоем распорядке дня, на твоем покое, на твоем внутреннем ощущении. Большинство мужчин игнорируют эти следы. Они объясняют их логикой, оправданиями. Но правда в том, что ты все это видел. Ты просто не хотел в это верить. Это видео не про паранойю. Оно про закономерности. Если ты когда-либо чувствовал это не менее внутри, то боль в груди — этот шепот. Она ускользает. Это обращение именно к тебе. Давай разберемся в признаках. Признак первый. Она отдаляется, но продолжает улыбаться. Она не уходит. Она остается. И именно это все усложняет. Ты все еще видишь ее каждый день. Она говорит «Доброе утро», но не поднимает глаз. Ты спрашиваешь «Как дела?», а она отвечает «Все нормально». Автоматически, неискренне. И все же ты чувствуешь перемену. Тихую, едва уловимую. Но стойкий мужчина почувствует ее раньше всех. Она вроде бы здесь, но душой где-то далеко. Смех, который раньше был настоящим, теперь звучит натянуто. Взгляд короткий, настороженный, пустой. Ты шутишь. Она улыбается, но не глазами, не телом, не тем светом, что раньше сиял в ее присутствии. Это улыбка, которую дает незнакомцу в лифте. Она говорит, что устала, что работа выматывает, что ей нужно пространство. Но это слова, которые покупают время, а не строят близость. И ты это знаешь. Не потому, что ты эмоционален, а потому, что ты наблюдателен. Стойкий мужчина не игнорирует закономерности только потому, что они неудобны. Он замечает, даже если нет прямых доказательств. Он слышит то, что не произносится. И то, что ты слышишь, чувствуешь, это ее отдаление. Не громкое, не конфликтное, а такое, которым любовь становится обязанностью. Присутствие игрой на публику. Потому что, когда ее эмоции уже тратятся где-то еще, для тебя остаются крохи. Достаточно, чтобы все выглядело нормально. Достаточно, чтобы ты не задавал вопросов, чтобы ты не ушел первым. Но ты не сходишь с ума. Ты не уверен в себе. Ты просто становишься свидетелем тихого разрушения близости. А если ты промолчишь, исчезнешь. Не из ее жизни, а из собственного самоуважения. Так начинается эмоциональное предательство. Не с лжи, а с медленной смерти правды. Признак второй. Она прячется на виду. Она не хлопает дверьми, не кричит. Она просто становится избирательно молчаливой. Ты раньше знал все. Про надоедливого коллегу, странный сон, про то, что она ела на обед. Теперь ее жизнь — это отделение, и тебя в некоторые больше не пускают. Она все еще говорит, но когда удобно, когда безопасно, когда история подходит под образ, который она хочет тебе показать. Это первая перемена. Вторая — это ее телефон. Раньше просто устройство, забытое на кровати. Теперь всегда в руке, лицом вниз, без звука. Она поворачивает его, когда печатает. Ты не просил пароль. Ты не обвинял. Но она уже обороняется. Стоит тебе спросить, и она тут же обвинит тебя. Ты параноик, ревнивец, слишком контролируешь. Но стойкий мужчина знает, истина не боится наблюдения. Если что-то настоящее, ему не нужна броня. Если любовь честна, ей нечего прятать за ширмой приватности. Это не про контроль. Это про контраст. Контраст между той, какой она была, открытой, искренней, и той, кем становится, скрытной, осторожной. Это не рост. Это маскировка. А если что-то маскируется, на то есть причина. И измена не начинается с поцелуя. Она начинается с пропавшего доступа. С одной недосказанной детали. С одной закрытой двери в доме, где раньше у тебя были все ключи. И худшее в том, что она хочет, чтобы ты сомневался в себе, а не в ней. Пока ты обвиняешь свои инстинкты, ей не нужно объяснять свое поведение. Но стойкий мужчина не требует улик.
Ему достаточно закономерностей, и если кто-то живет двойной жизнью, это не твое воображение. Это просто новая реальность, которой тебя больше нет. Признак третий. Ее тело рядом, но близости нет. Вы по-прежнему делите постель. Но она больше не ощущается как дом. Тепло исчезло. Ритм нарушен. Между вами теперь что-то невидимое. Барьер. Иногда она отворачивается без слов. Иногда она инициирует близость. Слишком резко, слишком демонстративно. Будто хочет что-то доказать. Или скрыть. И ты сидишь в раздумьях. Что хуже? Тишина, от которой чувствуешь себя ненужным, или страсть, которая ощущается неискренней. Вот правда, которую большинство мужчин боятся признать. Когда женщина изменяет душой или телом, ее близость с тобой всегда меняется. Иногда она исчезает, иногда искажается, но никогда не остается прежней. Потому что настоящая близость — это не про чистоту, а про присутствие. А если этого присутствия больше нет, ты почувствуешь это и телом, и сердцем, и в тишине после. Это как целовать призрак, прикасаться к телу, душа которого уже ушла. Будто твое тело используют, но не любят. И когда ты поднимаешь эту тему, она говорит: «Ты все выдумываешь. Я просто устала. Ты слишком чувствителен». Но ты не чувствителен. Ты внимателен. Потому что секс, когда он настоящий, это язык, а сейчас этот язык чужой. Не родной, не настоящий, искусственный. А стоик знает, женщина не может делиться телом, если ее душа принадлежит другому месту. И чем дольше ты притворяешься, что все как раньше, тем сильнее ты предаешь собственную интуицию ради ее комфорта.